На годиннику 9 з вами, як завжди, у цій порі, програма про завтра та Катерина Добровська. Вчора ми говорили про якість продуктів, що ми споживаємо. Ми дізналися про те, що часто під виглядом молока нам продають не зовсім молоко або зовсім не молоко. І про те, що такі продукти мають називатися не молоком, а продуктами, що містять молоко. Музика. То, что касается молочных продуктов в целом, то безусловно, конечно же, нарушения есть. В основном это добавление нерастительных жиров, то есть пальмовое масло в основном. Это в таких продуктах, которые ну, жирные, да такие, как сметана, сыр, там э, сгущенное молоко и так дальше. В основном э, самое большое нарушение это присутствие нерастительных жиров э, и добавление диоксида титана. Это очень опасный канцероген. Это такая вот штука, которая закрашивает ну, она придает продуктам белый цвет. Да? То есть, если молоко разбавленное, например, да, оно такой синюшный цвет приобретает, туда добавляется диоксид титана. Это отбеливатель, тот, который в краске применяется, который стены красят и двери. Вот вы добавляете туда диоксид титана, и молоко становится такого белоснежного цвета. Да? Ну, мы подозревали, что из сухого порошка делают молоко. Понимаете, мы подозревали. Натурально. Да. Ну, нам мы же не проверим. Это же можно проверить только с помощью лаборатории. Не доверяю что то молоко справедливое. Потому что молоко не бывает, чтобы оно стояло на подвеконе три дня и не скисало. Понимаете? Да. Купляю только на рынке. На рынке? Бо у в магазине я не исследовал, говорят, что порошковое молоко. Прямо сказать, не дешево. Но пользуемся, потому что маленькие дети, внуки покупаем. А, Но ну, стараемся покупать, наверное, не очень дешевые, скажем так. Все вот эти производные приз... Е322, Е148 и все остальное. Вот это и есть как раз то, что вы на любой упаковочке прочитаете. Это химические элементы, которые позволяют, например, смешивать несмешиваемые вещи. То есть вот берут воду и растительное масло. Так вы его не смешаете, а добавили химический элемент, вот такой какой-нибудь, и он смешивается. обіцяли, що сьогодні поговоримо про сир та про те, що нам продають під його виглядом. Будь-яка їжа природно містить невелику кількість бактерій. Проте, недотримання правил гігієни, неправильне приготування або зберігання призводить до розмноження бактерій в таких масштабах, що їжа може стати причиною розладу здоров'я. Останнім часом збільшилася кількість випадків отруєння і виявлення неякісної продукції харчування, тому у Верховній Раді виникло питання системного контролю продуктів. Зроблено перший крок, і Україна вводить європейську модель контролю безпеки і якості харчової продукції. В Програмі про завтра ми говорили про якість українського молока. А сьогодні ми вирішили дізнатися, чому під виглядом сиру в країні і досі продається те, що за законом мало б називатися сирний продукт. Насправді продається і сирний продукт, і сир тут залежить все від совісті производителя. Якщо він пише, що це сирний продукт. У вас є вибір. Якщо він пише, що це сир, а продає сирний продукт, це обман. При купівлі сиру є ризик натрапити на шахрайство чи на небезпечну кишкову паличку, але все-таки вибрати якісний сир можливо. Для цього насамперед потрібно звертати увагу на маркування, технічні стандарти та ціну. Що ж замовчують українські сирні барони, як відрізнити справжній сир від його сирного брата, і чи знають українці, хто такий сирний продукт. Вот. <связь> Говоря столько, потому что такие, какие были раньше сыры, так сейчас таких не найдешь. Наверное, скорее всего, производителям, которым одно время доверяешь, потом один раз наступаешь на грабли и перестаешь доверять. Потом опять какому-нибудь производителю начинаешь доверять, опять наступаешь на грабли. И так по очереди <связь> со всеми все. А не, не понимаю в этом ничего. В этом є, так, ну, читаю читають завжди. в ціною, За ціною, а потім ще перевірені, так, які знаю, яготинські, більш похоже на схоже на натуральний продукт, а взагалі беру білоруський. Який ціною. сир? Хто цей сир виробляє? Mm -hmm. О, ну, яка, яка, жирність, тобто. продукт. Що це і чому так важливо про це знати? исследования опять же можно сказать что 50-50 где-то половина качественного половина некачественного в основном опять же такие ну, большие предприятия крупные они следят за своим имиджем за своей репутацией производят хороший продукт поскольку ну репутация нарабатывается годами а теряется за, за минуты да? поэтому они не грешат этим насколько <coughs> говорят наши исследования А чем меньше предприятия тем больше риск купить что-то некачественное. Опять же, нарушения касаются микробиологии в основном, ну и состава продукта. Просто не ложат то, чего там чего должно быть. Uh -huh. Либо появляется там кишечная палочка, вот как в сырках, например, довольно частое явление. Ну, на самом деле продается и сырный продукт, и сыр. Тут зависит все от совести производителя. Если он пишет, что это сырный продукт, у вас есть выбор. Если он пишет, что это сыр, а продает сырный продукт, это обман. Мы проводим очень много исследований по сырам. Вот в частности, как бы вот мы недавно провели вот такое вот исследование, исследование довольно-таки много видов сыров. Почему это происходит? Ну, это проблема с законодательством. Просто по закону производитель имеет право это производить. То есть, поэтому, ну, если закон это разрешает, то, естественно, на этом будут зарабатывать. В этом проблема самая большая. То, что, то, что нам законодательство разрешает ну, продавать такие продукты. Правда, государство при принимает определенные меры. Вот если вы слышали, сейчас вводится закон о том, чтобы разделять продажу сырных продуктов и молочных продуктов на разных полках, чтобы они лежали. Я считаю, что хотя это и полумера, конечно, но это лучше, чем ничего. Сыр отличается от сырного продукта тем, что в сырном продукте находится пальмовое масло, то есть не молочные жиры. Причем, скажу вам так, судя по нашим исследованиям, если написано, что в продукте содержатся не молочные жиры, то там содержится не 1%, 2%, 3%, там содержится 90%, 95% пальм. То есть вы просто покупаете не сыр вообще, а просто пальмовое масло, которое сделано в форме сыра. Понимаете, то есть там от, от, от сыра там нет ничего совершенно, поэтому потребителю нужно опять же как бы смотреть внимательно на состав, и если он увидит, что написано э, там или не молочный жир или пальмовое масло еще или там какие-то либо другие там названия, то знаете, что как правило там 90 и выше процентов вот этого пальмового масла и покупать этот продукт <coughs> ну наверное не стоит, хотя у каждого разные финансовые возможности есть. Действительно, на рынке Украины присутствует очень много импортных сыров. В основном самое массовое количество это польские сыры, которые массово поступают нам через с Западной Украины, так скажем. Мы недавно провели исследование таких сыров. На одном из оптовых рынков на Западной Украине закупили ряд образцов. И тенденция очень четкая. То есть, есть дешевые сыры от 25 до 30 гривен килограмм польские, да, и есть сыры, которые приблизительно в ценовом диапазоне украинских сыров, там 50-60 гривен, там и так далее. То, должен вам сказать, что дешевые сыры польские это пальмовое масло, 95% и выше растительного жира. То есть, это, ну, в общем-то, сырный, сырный продукт, который -то только пахнет. Те, что подороже там действительно неплохой сыр кстати и вполне хорошие качественные характеристики имеет а касательно вот того как он распределяется этот сыр да то в основном вот эти дешевые сыры польские да они закупаются для э, общественного питания они закупаются, ну, то есть, там, ну, если вы покупаете в кафе котлету, да, там, с сыром, например, да, то вы же не, не, там маркировки никакой нет, да, то есть, вы никак не можете проверить, что это за сыр. Поэтому в массовом порядке будут кафе, рестораны, там, и так далее, общественное питание. Поэтому, скорее всего, как бы, вот там вот мы кушаем по-любому вот, вот это вот пальмовое масло, и сделать с этим ничего нельзя, кроме, опять же, только-таки законодательным путем, но, к сожалению, там и контрабанда присутствует, да, и как с ним не борись, это дешевый продукт, он имеет свой спрос, поэтому он в любом случае будет присутствовать. Температура плавления у пальмового масла очень высокая. То есть что это значит? Если вы, допустим, вытянули из холодильника сыр и поставили его на стол, то при комнатной температуре, если сыр сделан из молока, он должен начать плавиться. Он на нем такие маленькие, ну, плавится так условно говоря, он должен потеть, да? Он как будто оплавливаться так должен, да? Такие капельки на нем должны появляться. Ну, то есть молочный жир он тает в любом случае, да? Если вы вытянули сыр из холодильника, положили его на стол, течение течение часа с этим сыром ничего не произошло, он как был, так и остался, то вполне вероятно, что там находится пальмовое масло, у которого температура плавления намного выше, то есть комнатная температура ему не почет. Нужно требовать у работников магазина сертификат на этот продукт, если нету на самой упаковке как бы, надписи. Естественно, что это проблематично, это делать вряд ли кто будет, поскольку ну, зачем оно надо, ты пришел быстренько купить там что-нибудь и уйти, будешь тут требовать сертификатом и так дальше. Поэтому, ну, в ситуации, если вы пришли в супермаркет, я все-таки советую покупать а проверенных производителей, те, которые как бы регулярно там в, в тестах участвуют и большие крупные предприятия. Ну и б, естественно, покупать только те продукты, которые соответствующим образом маркированы. То есть вы должны знать, что вы покупаете за свои деньги. Понимаете, вот есть такая латинская пословица проемониту с что в переводе означает, кто предупрежден, тот вооружен. Так вот и мы потребители, мы должны своим кошельком бороться против недобросовестных производителей. Мы должны быть предупреждены, мы должны знать, на что мы тратим свои деньги, потому что пока каждый раз покупая этот плохой продукт, мы поддерживаем как бы, тренд для вот этих вот недобросовестных не производителей. То есть мы их поддерживаем своим рублем. Понимаете? И таким образом они никогда не исчезнут. Поскольку государство практически самоустранилось от, от борьбы с ними, то должны бороться мы сами. Интересно, а что купают кияны? И знают они про то, что они купают? Я в основном сыр уже проверенный покупаю. То есть, если я когда-то попробовал его, я покупаю этот Постоянно сыр. Один, и тоже. Один тоже практически, да. Мы покупаем сыр у одного и того же продавца, ему, ему очень доверяем. И она нам всегда говорит, если есть какая-то новинка, она рекомендует, ну, в основном низкое, с низкой жирностью и твердые сорта. Вся эта маркировка, она находится на большой головке сыра. А когда вам его порезали на кусочки, в пленочку завернули и приклеили лейбочку Новус, Билла, Милла, там ничего нету. Там ничего нет. Там просто написано типографским способом распечатано сыр, цена и штрих-код, который считывает компьютер. Все, больше ничего нет. Ну, потому что маркета, маркировки же нет. Пишут, например, польский сыр, наименование, например. Ну. Разни Ну так, смотриш, що тобі приходить, не потопуєш. Що купуємо? Да. Сир. Желатель на нідерландський чи польський. Ч... Ну, Люди с... не сир... Знать, сир... Не сир це взагалі ж молочний, а сирний продукт, так як і масло, спреди, додають туди ма... олії. Пальмовые там и всякие растения, що что, если наши, а то пальмовые, які взагалі не, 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 не перероблюються в организме, не расщепляются, а переходят в холестерин и оседают на судинах. Ну, поэтому я все время прихожу практически в одни определенные магазины, беру практически один и тот же продукт, который я знаю, например, там масло сливочное определенного производителя, там. Сир теж определено что-нибудь такое. а все остальное так Или на базарі у бабушки. Так, а, так я не довіряю. Оцей заморський Європа навчила наших технологій своїх. Оце м'ясо вирощують по цих технологіях, ці гранулами, і цей... котів собак цим вже викормлюють. Тому і все це, це я знаю, що і ці сири вони не витримують цю технологію, як раніше це робили. Тому це все воно на, по смаку може і э, нічого, але ж я знаю, що там воно не натуральне. Воно не полезне абсолютно. Тобто, що таке сирний продукт? Що таке сирний продукт? Сирний продукт це якби как бы, запах від сира, а все інше від хімії. Ось вот і все. Весь мир ще знаєте, що кушать. химически произведенный а, органический продукт из кукурузы и сои. Вот все, что мы видим в магазинах на прилавках, кетчуп и еще что-нибудь, это миллионы гектаров засеянной кукурузы и миллионы гектаров засеянной сои. И вот из этой органики лепят все, что угодно. А потом еще вкусовые добавочки добавляют все. Как может пахнуть чипсы? Сыром. Сыром, да. Когда сыр так не пахнет. Отже, слід уважно додивлятися, що саме ви кладете до свого кошику у супермаркеті та перевіряти, чи відповідає назва продукту фактам. Звичайно, вибір сиру або що за вами, але пам'ятайте, що від економії коштів може постраждати ваше здоров'я. Ось що я вам скажу. На ну, якщо і вам є що мені сказати, ми чекаємо на ваші листи фото та відеоматеріали. Київ, одинаманенська скринька, 115, електронна пошта. прозавтра завтра або телефон нашої програми 050 785 68 44. До речі, нагадую, що програму про завтра можна переглянути в інтернеті в мережі Ютуб. Час програми добігає кінця. Будьте здорові, зберігайте фіскальні чеки, а я прощаюся з вами до завтра і чекатиму зустрічі з вами о 9-й вечора.